Всем салют! В этом видео я подведу краткий итог событиям прошедшей недели. Она была у нас не сильно интенсивной, абсолютно не насыщенная на события какие-то. Среди недели не было выдающихся боев, да, за храмы, как я предполагал. Их вообще, в принципе, не произошло. К8 с ДК-боссом не стали бороться за храм 4, да, то есть они, соответственно, захватили тот храм, который у них был до этого, осталось, и их храм, это, так сказать, свободное место, захватил сервер с К7, вот, Союза. Вот. У нас, получается, немножко произошли изменения в рейтинге сейчас, на данный момент. Вот, у нас на 4 место, вернее, на 5 место поднялись все свои, да, Союз с К18, они смогли обогнать К12. Но это в силу того, что на К12 очень много атак происходит. В первую очередь от олдов, они их атакуют по КД, да, и их, в принципе, не встречают. Но у них там какая-то своя давняя личная вражда, которая же длится давно. Вот я узнавал, там еще связано с предыдущим чудом и давние события. Поэтому олд атакует К12 и сбивает им уровень чуда. Поэтому это дает возможность другим союзам побороться за 5 место. Мы видим, что отрыв не сильно большой. Вернее, отрыв между К12 и К18 у два союза, в принципе, его нету. Другие союзы, конечно, подостали значительно. Да? К7 активный союз, но их тоже постоянно все атакуют, они сражаются. Они отбивались там в субботу, вот, в воскресенье, как могли, но атак много. Тут у нас, если кто-то тебя встречает, сразу начинается куча атак. Ну вот, как пример, вот посмотрим. Вот я как раз тут и стоял. Вот чудо, все свои. Вот у них, видите, куча атак. Вот произошло уже 305 атак за все это время. Ну, то есть это считается за, как показано, 3-я неделя, но это все атаки, это не за эти выходные, это за все время. Вот видите, их атакуют. Так что вот К12 их атаковали, они отбиваются. Вот тоже тут не смогли отбиться. Но при этом все равно. Сейчас попробую найти чудо К12. Я приблизительно, они у нас вот здесь стояли. Никуда не перелетали. Сейчас попробую его найти. Вот. Такие вот, ну, выходные были события, говорю, за храмы. То есть вот здесь у нас как были, так и остались. К8. Вот. Их союз, не стали они бороться за храм. И вот этот храм, который я говорил, перешел к К7. Но они не перелетали на храм. То есть сейчас у нас открылось 3 храма. Я не думаю, что будут бои за храм. Тут к каждому храму подлетели Old, Fun и SSD. Да? То есть обосновались здесь. И я не думаю, что какие-то союзы будут претендовать на эти храмы. Ну, это невыгодно с точки зрения траты времени, ресурсов, и вряд ли кто-то, может быть, отбил их. Впереди последняя неделя, поэтому, я думаю, гораздо важнее, ну, сэкономить силы, средства, да, то есть у нас получается 289 атак у К12. Вот мы можем увидеть сейчас. Вот одни атаки от Old практически тут будут идти. Ну и Fun и Old их атакуют. Fun, Old, Алдон. Где-то встречают кого-то, где послабше, если мобилизации, где мобилизация побольше, посильнее, не встречают. И за счет такого большого количества атак проседают, и это дало возможность от К18 их догнать. Да, К18 тоже сражаются, у них есть хороший, сильный очень игрок Павел. Ну, там ряд хороших игроков, да, то есть, в принципе, в каждом союзе есть такие. И они, когда в игре, да, соответственно, встречают, в принципе, практически любой союз, да, чтобы не упала мощь чуда. Я думаю, на последней неделе будут интересные бои. Там есть вариант, что будут сражаться Old и SSD между собой за 2 место, да. Я постараюсь снять нарезки боев, да, то есть мобилизации и результаты этих действий, да. Будут участвовать в этом Fun или нет, пока неизвестно. Вот. Поэтому, опять же, ДК-босс может активизироваться, да, в последние выходные, потому что он атаковал. Сейчас, по-моему, здесь нет, не сюда я нажал. У нас Олдмур здесь. Вот, в последние выходные он
нападал на олдов, сделал 2 атаки, ну такие разведки боем я бы назвал их, потому что ходил он один. Вот, у них тоже, в принципе, довольно-таки много атак на их на чудо происходило, но это в основном их атаковали К-12 в попытке пробить. Но такой вот момент, вот, получается. ДК-босс ходил, но не пробил. Вот результаты такие вот. То есть он набивал очки, конечно, больше набил, чем потерял, но опять же он-то один пришел вместе с такими вот пустышки с ним были, для талантов дали, что дало ему возможность, да, то есть воевать не только с топами Олд, но и с обычными игроками, которые в принципе не могли дать ему отпор ввиду разных весовых категорий, и на них он набивал очки. Поэтому если он активизируется в последние выходные, да, то есть, вполне возможно, что у Олд могут возникнуть проблемы, да, если он все-таки договорятся К-12 вместе с боссом, то у Олд могут возникнуть трудности. Но это опять же все в теории, как оно будет на самом деле непонятно. То есть за храмы я не вижу какой-то конкуренции, думаю, храмы останутся у тех союзов, которые сейчас вот находятся, так вот они останутся. Ну, только 3 центральных захватят 3 первых союза. Вот, в четверг, вернее, завтра никаких событий не будет. У нас сегодня среда. Вот, думаю, все будет тихо, мирно. А вот в выходные должны быть, возможно, интересные события. Вот, как сказать, было затишье, возможно, будет на эти выходные буря. Будем надеяться. Постараюсь снять, что будет. Ну, а так, конечно, очень длинный ивент. Если бы он проходил хотя бы 2 недели, было бы гораздо интереснее, более эффективно и тому подобные вещи. Люди больше вкладывали, больше бы играли. Опять же, если вы со мной согласны, поделитесь своим мнением, да, в комментариях. Ну, то есть, как вы видите именно дистанцию данного чуда, да, потому что, неделя это очень быстро, да, как таковое. Вот я считаю, что 2 недели было бы довольно-таки интересно. То есть, можно было бы успеть там сокровища покопать, можно было бы увеличить количество добычи, да, то есть, если сейчас там 33 в час добывается какое-то сокровище, да, то есть, если сократить не месяц, а 2 недели, пусть добывается 66 в час, то есть, чтобы не потерять на сборе сокровищ, но вот сократить дистанцию, и тогда люди будут более активно воевать. И на сокровищах вот появились 7 и 8, да, то есть там вот основные бои проходили на них сейчас между топовыми игроками, да, то есть если между союзами были какие-то договоренности по поводу этих же шахт, то на 7-8 шахтах все договоренности отменились, и там идет между всеми война. Тоже довольно-таки какой-то интересный момент проскакивает. Можно понаблюдать бои топовых игроков за шахту вот, на данном этапе. Поэтому на этом пока все. Всем спасибо.